Доброе утро, компания Zapkia. С нами песни группы Машины времени Kia Sportage 3 с двигателем G4 KT. Как видите, она пришла со стуком, уже разобрали, сняли с подрамником. Обычно мотор выходит так, можно навеску открутить и, не снимая подрамника, опустить его вниз. В нашем случае это не получилось, объясню почему. Вот он двигатель, угловой редуктор за 154 тысячи пробега данного автомобиля снимается, наверное, первый раз, и он просто вкис. Поэтому мы сняли в сборе и сейчас пробуем его отсоединить. Но если не получится, придется так разбирать двигатель и отсоединять от коробки. Поэтому сейчас мы отобьем, попробуем, скорее всего, отсоединить его. Если не получится, я разберу двигатель и покажу вам, что там внутри. Ну что, мы с вами разобрали наш двигатель. Смотрите, угловой редуктор отсоединить не удалось. Пробовали, но есть риск, что он все-таки лопнет. Понятно, что будет куча советчиков. Пробовали, поверьте мне, многое. И били, и колотили, и замачивали, но не идет. Поэтому такое бывает, мы уже встречали. Пришлось доставать болт, который вот здесь вот на стыке будет между угловым редуктором. Ну, слегка со всякими изворотом, но в принципе, видите, достали, отсоединили. Наши предположения оказались верны. Все 4 поршня, напоминаю, пробег 154 тысячи. Сейчас задирчики вот они пошли, вот видите. Посмотрели вкладыши, коленвал, они все живы, в отличном состоянии. По пробегу еще, что можно сказать, будем ставить новые цепи, потому что натяжитель далеко вышел, уже цепи растянуты. Сейчас все понакатаны, гильзуем, меняем поршневую и будем собирать. И посмотрим, как же он все-таки работает после гильзовки. Ну что, двигатель мы наш собрали, установили, посмотрели уже, наверное, немножко достали этими видео, просто показываем, что в принципе бывают разные проблемы. Точнее, проблемы не разные, а одинаковые, причины может быть разные. Но здесь вот 154 тысячи, в принципе, нормально все. Было все это, говорил, что после капиталки стучало, вот видео были, комментарии. Вот специально подвесим ближе. Теплые форсуночки, работает двигатель тихо, аккуратно. Мы заменили здесь цепи по пробегу, раз уж так пришло. Поэтому все отлично, приезжайте к нам, поможем.